Как обслужить тормоза своими руками? А пока я рассказываю, вы подписывайтесь. В автосервисе за это возьмут сказочную сумму чеканных монет, хотя на практике она не такая уж и замысловатая. Лучше совместить эту процедуру с заменой колодок, так как если в направляющих будет старая смазка или она будет вовсе отсутствовать, то направляющие будут залипать и колодки будут изнашиваться неравномерно. Поэтому возьми очиститель тормозов, вымой старый кисель и нанеси новую смазку для поршней и направляющих суппортов фирмы Керри. А чтобы колодки не скрипели при торможении, нанеси смазку для колодок и скоб с тыльной стороны. Готово! Больше идей у нас в профиле.